Мы приехали в сад. Я думала, что я нажала кнопку, а на самом деле я ничего не снимала. Какой кошмар. Так. Снова маленький обзорчик. У нас накопали кроты, кошмар. Не кроты, а мыши полевки, да. Перерыли нам весь газон. Видите? Так сказать, они его взрыхлили. Ну, ничего. Трава есть трава, отрастет, куда она денется. Дышать хорошо. Сейчас маленько поснимаем. Что у нас тут вообще? Невелишка качается. Видно ее? Плохо видно. Плохо видно из-за бочки. На столбушку будет криво. Да ладно, нормально, нормально. Качайся давай, качайся. Хорошо еще не заросло за зиму, да? Смотрю, еще трава зеленее. Снимаете? Что, домик не будем открывать? Сейчас нужно. А, закрываем. Что ты хочешь, Ев, туда засунуть? Ой-ой-ой, сейчас упадет у нас с тобой тут все.
Ложи сюда, во. Нет. Бочку ложи вон туда. Во, мы с тобой... Вот так вот я тебя оставлю. Все, так мы с тобой вот сюда все сложим и все. А часть сюда сложим. Все сгорит у нас потом. Костер зажгем хороший.
смеркалось. Костер завалим снегом и будем собираться домой. Затемнало, буквально за час. Всем пока и доброго вечера.